Семья – самое ценное место на земле. И прежде чем начать наше мероприятие, я бы хотела узнать, с каким настроением вы пришли на это мероприятие, услышавши тему. Здесь у меня лежат листики березы. И я бы хотела вас попросить, чтобы вы подошли и украсили наше вот это такое примитивное дерево. Подошли и украсили, показали мне свое настроение. Ну, не сколько по одному. Берете листик, можете два, как вам удобно. Хотя бы по одному сейчас. И украсить наше дерево, чтобы я узнала ваше любое свое мнение. Давайте не будем затрагивать достоинства друг друга и будем выслушивать все то, что будут говорить присутствующие. Если вам неудобен вопрос, вы можете не отвечать. И если хотите, тоже можете не отвечать и не задавать вопросы. Давайте, чтобы снять наше напряжение, потому что многие не знают друг друга между собой, выполним такое одно несложное упражнение. Мы назовем свое имя и с помощью погоды опишем это имя и какое у нас сегодня настроение. Вот давайте, например, начнем с меня. Меня зовут Татьяна. На теперешнюю минуту у меня переменное настроение. Следующий. Так, можно сидя. Хорошо. Меня зовут Сергей. Работа только начинается. Представьте, что будет в конце. Так, вас. Знали, что депрессивное настроение. Короче, пасмурная погода. Пока пасмурная. Нет? Как? Не почему? Облачная. Ну хорошо, пускай будет облачная. Посмотрим, что будет дальше. Так. Ольга, у меня настроение сегодня супер. Значит, солнечное у вас настроение, так как у нас за окном. Да. Так, отец Андрей. Священник Андрей. Вот настроение по, как учит Евангелие, всегда радуйтесь. То есть, солнечное, радостное, располагающее. У природы нет плохой погоды. Так, давайте назовем. Так. Ирина, у меня сегодня тоже светлый такой день. Ну, пускай радостное будет настроение, солнечное. Спасибо. Марина, солнечное настроение. Ой, то есть, да. Ну, вы улыбаетесь, значит, все правильно. У вас хорошее солнечное настроение. Вика. Виктория. Ну, у меня, наверное, весеннее веселое ваше настроение. Хорошо, я очень рада. Женя, нормальное настроение. Ну, нормально, это значит более пасмурно. Так. Анастасия, солнечное. Ну, я своими чувствами по поводу семейных ценностей. Я буду вам задавать вопрос, и вот в связи с этим вопросом, какая у вас возникает ассоциация? Если семья – это здание, то оно какое, Вика? Крепкое. Большое, Большое, светлое. Хорошо, спасибо. Если семья – это цвет, то какой? Отец Геннадий. Ой, простите, отец Андрей. Здрасте, придите, пожалуйста. Естественно, светлый, яркий. Хорошо, спасибо. Если семья – это музыка, то какая, Сергей? Разнообразное. Радостное. Хорошо. Если семья – это геометрическая фигура, то какая, Ольга? Ну, должна какая-то Ну, фигура Ольга. быть. Многоугольное. Многоугольная? Да. Слишком много углов. Это нам не подходит. Ну, давайте, пускай будет так. Если семья – это настроение, то какое? Давайте каждый скажем. Настя. Ну, семья, настроение. Какое у семьи настроение? Положительное. По-разному. Надо, когда чтобы дети были здоровые, остальное было настроение хорошее, самое утром. Ясно. Радостное, конечно, настроение должно быть, потому что мы всегда хотим, чтобы все было хорошо в семье, чтобы
когда позитив в семье, поэтому настроение должно быть радостное. Хорошо, спасибо в своей жизни, когда вы доставили близким определенную радость, и эта радость была и для вас радостью, то, что вот есть такое значимое, не просто там приготовили покушать, и вот все счастливы, спасибо, это было вкусно, но вот такая вот светлое, доброе дело, что доставило и вам, и вашему близкому радость. С ребенком в цирке, когда ребенок заработал шапку огромный подколовку. Он ходил с цирка в Озерок, попускали. Но это было радостью, он был как министр или как президент. В Озерок пошел, выпил очень сами. Метро зашел, метро зовут шарик. Ему место наступает. И так шарик, когда толпа зашла, стал доложить. Это была радость. Это ребенка радость. Ну, не сам. Ну и родители, Нет, даже не было радостно за ребенка, что я доставлю ему хорошее настроение, что он привез его в этот цирк. И он буквально на арене заработал этот шаг, огромный шаг. Такие, не те, что были дешевые наши, а огромный шаг. Он поднимается, напинает 5 раз, все. И мне спать, съел, все, шаг держит. Пошел одеваться в Озерок. Замуж. Сам прекрасно. Ну, я это чувствую в ее глазах, видел в ее глазах. И в глазах младшей дочери это счастье. Самое главное. Вика. Что для меня счастье? Ну, для меня счастье это мои дети, это мой муж, ну и мои окружающие мне люди. Хорошо. А теперь у нас присутствуют такие семьи, которые должны извлечь из этого определенный результат. Так быть не должно. Хотя очень часто сделать это нелегко. Самое важное – трудно войти в доверие к таким людям. Родители не желают, чтобы вмешивались в их личную жизнь, а сами часто повторяют ошибки своих родителей. Эту цепную необходимо разорвать, а выход один – научить видеть другую сторону жизни, трезвую. Ну, что сделаешь? Потыкаешься, падаешь, поднимаешься, держаешься. Самое страшное, когда один пол жизни прожито, впереди уже осталось. Может, вечная часть жизни, а она даже хотя как-то детей. Трудно это, конечно, страшно, не хочется вспоминать. Сам себе не замечаешь, когда ты пьешь все это. Водка, кажется, пьяница. Ну, я очень. Читайте все эти строки. Они написаны воспитанницей одного из детских домов. Ей так хочется иметь папу и маму, чтобы они могли дать всю ту любовь и нежность, которую заслуживает каждый ребенок, родившийся на свет. Но, к сожалению, не у всех есть такая возможность. Но в Шаге еще существует такая проблема, как социальные слезы. Явление терапии неживых родителей. Такие дети попадают в детские дома, где они окружены заботой воспитателей, учителей, всего персонала.
ощущающую себя как бы в этом достаточно отношении, да? когда вы в приюте, то массаж делать, со старшими, это, конечно, не так, а с малыми, да, потому что они просто все время как бы не посещали дошкольные учреждения, а у нас. Есть когда в школьном возрасте закладывается Все эти дети ходили в эту и школу. долголетие человека, его умственные работоспособности, потребности в физических нагрузках, необходимых для нормального функционирования всех систем организма. Или 42. Какими бы взрослыми, сильными, умными не становились дети, мама всегда остается мамой, а дети – детьми. первых уст, что они чувствовали, когда они находились там. И вот люди, которые были в семье, чтобы они поделились своими эмоциями. Фильм создавался еще при мне, когда я уже работал. То есть вы видели, какие красивые покои, там по 2, по 3 человека в комнате, как все было устроено, все, кроватки такие. Ну, в наше время я воспитывался с 76 по 79 год. Но у нас было совершенно другое. У нас было по 12, по 14 человек в комнате, в старом корпусе, там, где административное здание стало. Вот. Ну и у нас, конечно, все в собственном соку варились. Там не было какой-то индивидуальности. Здесь я вижу, что тут и воспитатели, а у нас в наше время занимались этим только воспитатели, само собой, но был старший и санитар комнаты. Это воспитанник? Да, с воспитанником, старших воспитанников. Допустим, в моем подчинении было там 12 человек 6 класса, я был в 10 классе. И примерно так. А у меня санитар тоже мой одноклассник, и он смотрел за санитарным состоянием комнаты. Ну, я за всем, в общем. Ну, это не самое важное, я просто вспомнил свою работу. Это интересно. Вот, ну, не знаю. Конечно, дети были такие, которые при мне даже были, говорили, что хотелось бы встретить маму, папу, как это сделать, когда я
Я говорю, ну не знаю, надо к администрации обращаться, может где-то кто-то знает, какие адреса. Ну, родителям как-то по барабану вот это все. Которые, не которые приезжают, да, не буду врать, не которые приезжали, но потом как-то даже были случаи, что пьяные приезжали. Самое обидное, конечно. Они там возьмут ребенка, им дают ребенка на полдня, и они уже в магазин, а уже там... Еще могли ребенка дать бы. Да, ну что это, конечно, ну это сразу фиксировалось, и уже второй раз мама или папа, ну не давали ребенку, потому что передачу передали и свободно. То есть, а некоторым, ну как бы они уже свыклись с тем, что у них нет родителей. Вот для них, как Таня сказала, им родители, вернее, воспитатели заменили родителей. То есть они даже, потому что они постоянно мама, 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 мама. Вот на воспитателей в детском доме я имею в виду, говорили мама. Младшее звено, да? Да, младшее звено. А потом же, да, вырастали, вот кто привык мама, они говорили мама. Да, ну уже там мама Люда, мама да, Таня, да, ну, по имени. То есть они уже свыклись с этой судьбой, с этой жизнью. Так, ну, как-то так, в принципе. Ну, надо для того, чтобы это все понять, надо просто там побыть. Тогда, да, действительно, почувствуйте. Ну, потому что я посмотрел, ну, правильно, это красиво все. Ну, в наше время совершенно по-другому. У нас мы сами пахали, косили, у нас было 7 коров, 4 коня, там, свиноферма, так что мы работали. Мы, ну, естественно, в свободное время занимались спортом только, у нас не было мобильных. Спортом и музыкой, все вот это вот занимались конкретно. Допустим, выучили уроки и бегом на стадион. Или там в клуб. Такая вот. Вот. Какие вопросы были? Ну, вот, можно вопрос? Конечно. Вот прошло столько времени, вы воспитывались в детском доме, а теперь связь с родителями, хотелось бы ли их найти, знать о их судьбе, что Ну, не знаю, где они, как они. Когда Наташа была, мы хотели съездить, а сейчас мы как-то не хочется. Что никакой связи с родителями. Мы даже документы теряли. Ну, когда закрывался детский дом, Просто знать ее. когда закрывался детский дом, я хотел забрать их. Потому что все равно не оплатили входят, потом через определенное время я не нашел. Только единственное, нашел справку, потому что я там работал. Нашел справку за 4 класс успеваемости. Все. Это раньше к этому не так относились, как на сегодняшний день, как дело производства. Ну, раньше. Но, в принципе, хотел забрать, но Люда тогда была секретарем, ну, и она искала, и вот его Иванович только нашла, ну, твои документы. Я говорю, куда мои еще, не знаю. Вот, у кого еще какие вопросы? Ну, задавайте. Ну, давай. Первый раз. Я, наверное, детский сад уже ходила. Да. Но это было, я была очень маленькая, поэтому в таких учреждениях приходилось бывать очень часто. Причем изначально и в Клецке, и тут, наверное, по разным домам памяти. Ну, лично свою историю, как я могу рассказать. Как Татьяна Александровна выразилась, это не рекламный ролик, чтобы показать, что наглядно, что оставляйте своих детей, их тут покормят, оденут хорошо. Конечно, без родителей это тяжело. В основном в таком подростковом возрасте, когда уже начинаешь осознательно понимать о том, что уже родители есть, но ты им не нужна. Очень не хочется, когда в свои 12 лет ты уже начинаешь взрослеть, а не тогда, когда, ну, так скажем, ни минуты детства ты не вспомнишь, какие веселые моменты были. Хорошо праздновать Новый год дома с родителями, а не встречать Новый год с детьми, с чужими людьми. Ну, лично мне тут нравилось, я лично о себе говорю, нравилось тем, что меня тут учили, меня тут поддерживали, мне тут давали какие-то очень советы, к которым надо было прислушиваться, потому что, ну, мама посоветовать этого не могла. Я думаю,
что не надо такого проходить. Ни маленьким деткам, ни в среднем возрасте, ни взрослым. Ну, отсюда извлекла урок такой, что спасибо все-таки, что я тут побыла, что мне показали все-таки, что надо делать и как делать, как правильно поступить. Ну, сейчас у меня 2 деток, 2 девочки, ну, 3 годика, 2 месячная девочка. Ну, я очень люблю свою семью и своих детей. Поэтому единственное, о чем я иногда и плачу, что дети — это самое больное. Я думаю, что родители, мама, поэтому и вот в фильмах, что мама — это ангел для ребенка. Даже не так, наверное, важнее для ребенка отец, как мама. Поэтому, если есть возможность что-то изменить в своей жизни и думать, что лучше выпить или купить конфетку ребенку, я думаю, что все-таки дети должны быть преимущественно на первом месте. Поэтому не отбирайте у детей ни детства, ни веселые моменты. Ну, сейчас выросла, мне уже 24, поэтому связь с мамой я поддерживаю. Мама, можно так сказать, даже на своих же ошибках, на моих, которых я чему-то научилась, я учу ее даже вот на данный момент, после ее 40 лет. И она мне, знаете, прислушивается иногда. Поэтому, если есть изменить что-то, есть возможность и время, любите детей своих. Любите, пока они еще маленькие. Ну, наверное, все. Я приехала с мужем, говорит, можно я покажу, как я жила. Ну, думаю, ну все, сейчас Вика расскажет все, этот мужу. И мы проводили воспитательные моменты, потому что это тоже было, понимаете? Мы к ним относились как к своим детям. Как бы я отнеслась именно в тот момент к своей дочери. У меня их 2, они тоже уже взрослые, как Вика. И думаю, ну все, сейчас она скажет, а вот помните Татьяну Александровну, как меня тут тузали? И я думаю, боже, Вика, я иду за ними, показываю эти комнаты. И думаю, Вика, господи, боже, ты только мужу не скажи, что тут были такие, ну, не то что, ну, такие вот воспитательные моменты где-то нехорошие. Я думаю, со мной лучше. Возможно. Знаете, есть такие еще случаи, вот, столько детей выпускается из детских домов, что, ну, все-таки уже не видят судьбу родителей о том, что происходило, и все равно уже идут по той же степени. Поэтому и очень много теряют. Ну, мы всегда думали, что Вика должна устроиться в жизни хорошо, потому что у нее такой боевой характер. Если она сказала, значит, она сделала. И вот, ну вот, когда потом уже мы обсуждали ее встречу, вот она у нас была, и вот подумали, вот только одна из всех воспитанниц, которая могла приехать и вот открыто показать, да, я тут жила, и мне за свое прошлое, ну, не сказать, что по отношению там, ко всей семье, ей не стыдно. Вот ей показать, что вот я здесь была. Она всегда приезжает с конфетами для наших детей. Вот, поэтому спасибо вам большое, что вы пришли на эту встречу. У меня есть еще много что сказать, но я в конце, я бы хотела, чтобы мы с вами построили такой небольшой дом, и я вас отпущу. Мы с вами побудем строителями. Я сейчас вам дам кирпичи, так называемые, да? Вот это у нас будет фундамент. Вот это фундамент. Вот ручка. Вы берете стикер, дом, фундамент, из чего он должен состоять. Пишите, простите, одно слово, вот, и сюда клеите. Вот, вы у нас будете строить фундамент. Вот это, да, пишите одно слово и клеите на фундамент. Вы для крепости. То есть, какой должен быть? Да, какой должен быть. Да, какой должен быть. Вот это наши стенки. Каждый из вас напишет, здесь наклеит стикер, чтобы представляете, какой должен быть дом. Ассоциация. По одному. По одному. Один кто-то из вас строит, должен написать слово. То есть это крышу. Да. Как не прочитала. Что можно, что нельзя.
техника безопасности. Вот это вот ваша крыша. Так. Так. Каждый по стикеру. Так, вот это вот наша труба, чтобы наш дом был полноценный. Я вас благодарю. Вы же должны этот дом украсить. Так, держите. Крепкий фундамент такой. И мы сейчас... Крепкий, чтобы не сломался. Крепкая вот со словом семья, ассоциация со словом семья, как она должна быть? Каждый вот здесь вы напишите стикер и наклеите. Да. Вот написали? А еще, вы почему не пишете? Участвуйте. У нас сегодня гости вообще не говорящие. Я строю дом. Так, все. Во стены. Так, Сейчас. давайте. Одно слово. Так, так. Подождите. Вы запомните, что вы... Надежно. Все, так тут Так. А кирпичи, да, он Я надежный. предложение написал. Надо было только одно слово. Значит, знаешь, Значит, я вот- свою. Все, давайте. А себе уже свою. Так, все. Я несу наши стены. Так, и теперь мы ставим крышу. Потеряли. Я сейчас приклею. Чтобы рисовала крышу. Так. Или гвоздями. Что поверь. Ну ничего, вы же запомнили, что вы написали. Почему-то... Так. Это наш дом, который... Сквозняк пошли. Сквозняк. Один на один поставьте. Сюда давай. Ну хорошо. Так, теперь давайте мы пройдемся по нашему дому. Из чего состоит наш фундамент? Кто фундамент делал? Я. Так, ты хорошо. Что? Какой должен быть фундамент в доме? Какой еще? Крепкий. Дальше. Что вы писали? Говорите. Ну, Долговечный. Долговечный. Надежный. Надежный. Вот это наш фундамент. Из чего состоят наши стены? Наша Крепость. Наша крепость. Дружба, взаимопонимание, ты все сказала. Да, ну взаимопонимание, взаимоуважение. И крыша, наша безопасность. Да. Что писали? Нам тоже должна быть крепкой. Крепкой, надежной, устойчивой. Ну, Не протекающий. не протекающей. Я хочу вас поблагодарить за то, что мы сегодня с вами встретились. Возможно, я представляла, что будет больше общения, почему-то вы не раскрепостились, мне очень жаль. Вот, но я думаю, что все те ценности, которые мы наклеили на этот дом, чтобы все было в ваших семьях. Спасибо вам большое за то, что вы пришли, уделили время нам. Спасибо большое. Надежности, прочности, всего самого-самого хорошего и здоровья вашим И вам семьям. также.